Всем большой привет, дорогие мои зрители! Сегодня мы с вами приготовим французский багет. Здесь у меня 15 граммов живых дрожжей, вы можете взять 5 граммов сухих. Добавляю 160 мл воды комнатной температуры. Перемешиваем, чтобы дрожжи разошлись в воде. Всего у меня здесь 240 граммов муки. Я добавлю 3 столовые ложки, чтобы проверить активность дрожжей. Мне нужно их активировать. Если вы уверены, что у вас дрожжи свежие, допустим, вы недавно что-то пекли, то можно сразу же замешивать тесто. Накрываем и ставим в теплое место на 10-15 минут. Посмотрите, как прекрасно у нас сработали дрожжи. Можем уверенно продолжать дальше. Добавляю всю оставшуюся муку. Напомню, что всего 240 граммов. И также чайная ложка соли. Замешиваем тесто. Тесто липкое, поэтому удобнее его вымешать при помощи шпателя или можно воспользоваться миксером с насадкой крюки. Буквально 1-2 минуты, чтобы у нас все равномерно разошлось. Вот посмотрите, какое стало тесто. Я сейчас его вот так вот собираю. И чтобы оно не так сильно приставало к миске, нам было проще работать, смазываю ее маслом. У меня это оливковое масло. Вот так вот распределяю. И перекладываю сюда тесто. Оно липучее, но так и должно быть. Так у нас будет вкусный, не забитый макиш. Можно тоже руки смазать растительным маслом, но если слишком долго вымешивать, то тесто все равно начинает прилипать. И теперь кладем сюда его в миску, накрываем крышкой и ставим в теплое место на 1,5-2 часа. Оно должно хорошо увеличиться. Если у вас есть время, то каждые полчаса можно делать складку. Каждые полчаса 40 минут. Я покажу вам как. Таким образом мы будем обогащать тесто кислородом. И у нас будет мякиш с более отчетливыми пузырями воздуха, такой весь ажурный, то, что всем нравится, как в чиабатте. Если у вас нет времени, то просто накройте и поставьте в теплое место на 1,5-2 часа. Посмотрите, как чудесно подошло тесто. Теперь я вам покажу, как я делаю складку. Это через 30-40 минут. Вот оно такое вот у нас нежнейшее. Просто берем, руки смачиваем водой. Так вот поднимаем. Поднимаем. Снова накрываем крышкой. Снова 30 минут. И снова делаем такую складку. Всего у вас должно быть 3 складки. Забыла. Тесто после этого переворачиваем. Через 30 минут снова смачиваем руки водой и делаем вторую складку. Третью складку я уже вам не буду показывать, но все то же самое. Ждем еще 30 минут и складываем тесто. Свернули и теперь аккуратно его переворачиваем и оставляем еще на 30 минут. Посыпаем поверхность мукой и перекладываем тесто. Ой! Сверху тоже посыпаем мукой, потому что тесто такое очень липкое. Разделяем аккуратно на 2 части. Посмотрите, какие здесь прикольные уже у нас пузыри воздуха. И теперь начинаем так вот сворачивать. Закрепляем край, который подвернули. Если нужно, то немножко пальцы обмакиваем в муке, чтобы не так сильно тесто прилипало. У меня получается будет 2 багета весом по 200 граммов, то есть они такие вот небольшие. И теперь немножко вот так колбаску растягиваем, чтобы она была у нас равномерно по толщине, по всей длине. То же самое делаем со вторым кусочком теста. Посыпаю пергамент мукой слегка и переношу сюда багеты. Теперь по центру берем пергамент, складываем его
Таким образом у нас багеты будут опираться друг на дружку, что нам и нужно при расстойке. Полотенце скручиваем вот такой вот валик и теперь выкладываем его с одной стороны. Это нужно для того, чтобы багет у нас поднимался вверх, а не в стороны. И такой же валик с другой стороны. Теперь сверху всю эту конструкцию накрываю пищевой пленкой и еще одним полотенцем и ставим на расстойку. Багеты мы будем выпекать при температуре 250 градусов, и также нам нужен пар. Именно он поможет нам, чтобы у нас багеты и хорошо подошли, и у них получилась хрустящая корочка. Для того, чтобы у нас был пар в духовке, ставим, пока она разогревается, любую емкость. Я возьму вот такой небольшой противень и сюда налью где-то 1 литр кипятка и поставлю в духовку. И когда я поставлю багеты выпекаться в духовку, то там уже будет высокая температура 250 градусов и пар. Снимаем полотенце, убираем пищевую пленку. Я расстаивала 50 минут. Также 2 этих тоже убираю и раздвигаю пергамент. Совсем немножко посыпаю мукой. И очень острым ножом или лезвием делаем надрезы. И на втором багете тоже делаем надрезы. Выпекать будем 15 минут при температуре 250 градусов. Потом можете снизить до 220 градусов и выпекаем еще где-то 12-15 минут. Вот такие у нас замечательные багеты получились. Послушайте, какая корочка. Сейчас я отломаю кусочек. Замечательно. И сейчас разрежу, чтобы показать вам мякиш внутри. Корочка супер хрустящая, а внутри он мягкий, нежный. Хлеб очень вкусный, вот эта хрустящая корочка, мякиш мягкий, нежный, вот он по вкусу очень сбалансированный, по соли тоже идеально. И так и хочется еще попробовать. Вы, конечно, можете сделать из этого количества один багет побольше и подлиннее. Я решила сделать вот такие 2 малипусечки симпатичные.